Послушайте, какой шквалистый ветер. Вон, конек трепится аж на крыше. Барсик, а то тебя сдует. Барсик, иди сюда скорее, ты мой золотой. Вот посмотрите, как деревья шатаются, качаются. Но этот ветер должен тепло принести. Так что в Москве на неделю тепла обещают. Вот. И у нас, как правило, уже тепло идет, но ветер очень сильный. Солнца нет и дождь накрапывает. Ну, кот уже у меня здесь, да. Если можно было показать. Смотрите, вот он, котик. Сейчас котенька.